Я пропоную друзі зараз поспілкуватися з Дмитром Соїним, голова Союзу Придністровців. Дмитро вже був в цій студії, і зараз а, Дмитро Соїн вийшов з нами знову на скайп. Зв'язок Дмитро, добрий вечір. Добрий вечір! Ми говоримо сьогодні про безпеку виборів. Зокрема, як ви думаєте, чи вдасться українцям проголосувати? Чи будуть ці вибори безпечні і всі ділянки, всі виборчі дільниці а, матимуть однак однаковий рівень безпеки для українських громадян? Ви знаєте, я думаю, що навіть сам Господь Бог зараз не може гарантувати повну безпечність виборчих учасників. На мою взгляд. А... происходит несколько процессов. Первый процесс — это сознательное нагнетание страха среди населения, чтобы максимально понизить явку избирателей и показать, что Украина как государство политически несостоятельна. То есть, если люди не идут голосовать, соответственно, они отказывают в доверии собственной государственности, собственным институтам государственного управления. А второй момент, если мы примем к сведению то, что происходит на востоке Украины, и то, к чему, возможно, придет весь юг Украины, то можно вполне рассматривать какие-либо попытки сорвать голосование на ряде участков, ну самыми разными способами, начиная от того, что эти участки могут захватываться, заканчивая тем, что на этих участках могут проводиться какие-то другие противоправные акции, в том числе и Возможно, какие то нападіння, як ви думаєте, в яких регіонах це найбільш вірогідно і що зробити, аби все таки ну, зробити максимальну безпеку для людей на цих виборчих дільницях? Ну, ви знаєте, як показує досвід Ізраїлю, наприклад, це государства, яке з моменту свого створення живе в условиях війни, в условиях терористичної опасности, Так вот, как показывает практика Израиля, только самые жесткие методы и формы противодействия со стороны спецслужб и правоохранителей способны осудить тех, кто попытается срывать эти выборы силовыми методами. То есть, на мой взгляд, необходимо создать как минимум три кольца безопасности. Первое кольцо – это уровень оперативной безопасности, это когда правоохранители и спецслужбы оперативным путем получают заранее информацию о готовящихся покушениях и предотвращают это на этапе подготовки. Второй этап это, конечно, скрытое наблюдение, то есть на всех маршрутах следования к избирательным участкам должны находиться сотрудники в штатском, в том числе в общественном транспорте, которые ну, нацелены на то, чтобы мгновенно реагировать и пресекать любые поползновения. И третий уровень это, конечно, безопасность непосредственно на избирательных участках, это видимая безопасность, когда находятся сотрудники в форме, и невидимая безопасность, когда, опять же, оперативные сотрудники находятся по гражданам. Я полагаю, что и без моих советов СБУ и МВД Украины предпринимают соответствующие шаги, но, как, собственно говоря, старший офицер запаса спецслужбы, я лишний раз об этом говорю и в эфире. То есть я понимаю, о чем я говорю, это не просто там какие-то вещи, которые я вычитал из интернета. Дмитро, а мы когда связывались с вами последний раз, вы были в Одессе. Где вы сейчас находитесь? Я нахожусь в Одессе, недалеко от своей родины, от Приднестровья, где, кстати, тоже проживает 130 тысяч граждан Украины. Ну, статистические данные могут колебаться, но по официальным данным 130 тысяч Люди мають паспорта е, українського государства у нас пристроїв. Скажіть, а які настрої в Української е, власне в Одесі, там де ви зараз знаходитеся? Е, чи люди готові йти голосувати, Піс... особливо після одеської трагедії 2 травня? Знаєте, одісінь настроєні йти голосувати. В Одесі вибори президента запалище з виборами е, глава адміністрації, міста, ну, современному языком вражає мера. Выборы с многочисленными интригами, сложные, с применением черного пиара, белого пиара. Я полагаю, что все кандидаты на должность мэра будут вытаскивать свой электорат к участкам для голосования. Точно так же поступят штабы кандидатов в президент. И, на мой взгляд, конечно, явка с учетом ситуации не будет гипербольшой, но она будет достаточной для того, чтобы сказать, что выборы в Одессе состоялись. Тут не обходится, конечно, и без Провокации, ну, например, по Одессе распространяют слухи, что все пришедшие на избирательные участки мужчины, например, тот же будут мобилизованы в Национальную гвардию и отправлены под славянск. То есть, ну, на мой взгляд, абсолютно абсурдная вещь, но она здесь распространяется, распространяются и другие слухи, опять же направленные на срыв выборов. Но вот по настроениям одесситов я понимаю, что э, голосование состоится. Что, что касается преднестровцев, преднестровцы всегда голосовали очень организованно на э, выборах как парламента Украины, так и президента. Мы, единственное, знаете, сталкиваемся с такой не, несправедливостью политической. Допустим, у нас 130 тысяч граждан э, избирательные участки, которые расположены в посольстве э, Украины в Кишиневе и в консульстве в Бельцах, пропускают максимум до пяти тысяч человек. Второй момент: для того, чтобы приднестровский украинец проголосовал, ему нужно сесть в автобус и преодолеть от 50 до 70 километров расстояния только в одну сторону и обратно соответственно. То есть это определенный очень серьезный гражданский поступок, очень серьезный гражданский поступок, потому что ну, человеку надо пожертвовать весь день фактически для голосования. При этом, как правило, выстраиваются очереди в тех местах, где стоят автобусы и эти люди ну, отправляются в этот ну, политический, гражданский Я много лет занимался организацией вот выезда, подготовкой волонтеров, и поэтому мне это очень все близко и понятно. Ну и, конечно же, в этой ситуации приднестровцев воодушевляет то, что один из кандидатов в президенты, в частности, господин Порошенко, это не его реклама, это я просто говорю об этом, он по сути, вырос в городе Бендеры. Это город, который находится в Приднестровской республике. В Болграде, так, если я не помиляюсь? Что-что? А, ну, в Болграде. Место Болград. Да, он уроженец этого места, а учился он в средней школе города Бендеры Приднестровской республики. Это процентов может посмотреть его биографии. То есть значительная часть жизни, ну, от е, юность Порошенка она зв'язана в общем та з Придністров, угу. зрозуміло. Тобто, не дивлячись на ту складність, про яку ви щойно сказали, е, я так розумію, Дмитро, ви впевнені, що придністровці проголосують.